Залишьте мне мои гроши. Мне не за что жить. Друзья, всем привет. Ну что, Николая Тищенко арестовали. В суд, но уже дали домашний арест. Что за домашний арест? Что же там случилось с Колей Тищенко? Он же Коля Оболонский, он же Коля Котлета. В общем, яркий народный депутат, слуга народа. Один из их руководителей был, чуть ли не личный друг Зеленского, все. А тут такая история и незадача. Как это получилось и как наконец-то Коле хоть чуть-чуть приходится отвечать за свои поступки. Честно говоря, совсем чуть-чуть. И тоже покажу вам, как он уже э, ужинает в хаяте после суда. Но все-таки приходится. И как Коле уже не хватает денег... Ну и новые перлы Коли про караван-лай, это собака идет. Если вы не знали, то вот она, правильная версия. В общем, сейчас обо всем подробно, очень смешное будет видео. Не забудьте подписаться на канал. Спасибо, жмите кнопку лайк, палец вверх, здесь обязательно, заслуженно. Напишите в комментариях, что вы думаете, и какие еще перлы нам Коля выдаст. Итак, Николай Тищенко, народный депутат, мажоритарщик Киев, слуга народа, был избран от слуги был замглавы их фракции, был руководителем Киевской организации, потом Закарпатской, но потом пошел по наклону, куча скандалов, один за другим, велюры, карантины, ну там поток скандалов, и в итоге последний скандал, он приезжает в Днепр, якобы, значит, там бороться с ботафермами, но почему-то в итоге просто бьют на улице воен, бывшего военного спецподразделения Кракен. Тищенко уверяет, что это он, значит, тоже работник Батаферм. Но он с ребенком, с новорожденным там, ну, видимо, так пришел сражаться с Колей. Ну, какой-то бред. И, в общем, наконец-то Коле приходится отвечать. Заведено уголовное дело, и Коле пришли с обысками. Обыски прошли ярко. Вот, посмотрите, фотографии с обысков. Вот фотографии моря бабла, которые у Коли нашли, какие-то там мега дорогие часы и все остальное. Но вот еще яркое видео, как Коля во время обыска начинает разбивать свой телефон. Это ярко, посмотрите. Я вас запытываю, ваше призвище. Я не видно. Я не видно. Фактически своя недвижимость. Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме. Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, я, я, вас, я, не я не вас убавляюсь. затримаю. Все, хорошо, якщо ви здійсните ще... В общем, дальше дело в суд, мера пресечения Коли. И, смотрите, Коля прибывает в Печерский суд. Там уже его ждут журналисты. Я Ну запись. а дальше начинается судебное заседание, которое становится просто, знаете, но ну, очень часто в истории судебные заседания над жертвами режима становились сенсациями, за ними следили все и так далее. Ну, здесь все немножко по-колевски, по-тищенковски, по, по, -тищенковски, по, по -коля Котлетовски. В общем, Коля выдал там много перлов. Ну, давайте для начала, ну, опять про Днепр, что 60 тысяч человек в Днепре работают в ботафермах. Ну, так, чтобы вы понимали, это, значит, он имеет 10 что 10% где-то взрослого населения Днепра. Ну, так, на полном серьезе утверждает, посмотрите. Е, найд, главнейшим центром всех ботаферм в Украине, там сегодня находится понад 60 тысяч людей, которые работают в ботафермах. Дальше, Коля рассказывает э, в куларах о том, как, значит, вообще у него есть своя позиция. Это в перерыв заседания. Вот. Ну и вообще никто вас своей позиции не сдвинет. И вообще караван лает, а собака идет. Я ничего послушайте, Колю. Людей, які мають свою точку зору, тому що сьогодні для мене всі люди мають свою точку зору <рисує> ще раз по я не читаю точки зору окремих людей, які її вискали. Я роблю свою роботу. Я кажуть, карова має собака йде. Ну там уже куча мемов, что горбаты правят могилу и, и, прочее, и прочее. В общем, пишите в комментариях, какие новые перлы нам выдаст Коля. И в общем, и пока караван лает, то Коля идет, видимо, он как собака идет, это в его представлении, и дальше говорит. И что он несет, это надо послушать. Ну, в общем, вот его версия событий, как, значит, на него напали вот эти представители, военные ну, военный, отставной, с ребенком, как-то страшно на него напал. Молодий хлопець. Один йшов з коляску. І вони зухвало мене почали ображати. Називати мене, ей, слухай, ти, голова, матеріця на мою адресу. Це вам смішно, зрозуміло. Вам смішно, а що ж, смішно, всім смішно. Посміємося, ось я зреагував. і зробив їм зауваження і сказав, що хлопці, у вас дитинка, будь ласка, проходьте. Проходьте, тут йдуть слідчі дії, вам тут перебувати не треба. Вони, як один, по команді підняли телефони і почали мене знімати і знімати мою помічницю. Чим самим робити булінг щодо жінок і робити аб'юз, тому що вони почали її розказувати, описувати, як вони кажуть, як вона виглядає. Після того виходив поліцейський. З е, адреси. І я дивлюсь, що поліцейські я до нього звертаюся, що я розумію, що ми одні. Я кажу: будь ласка, зверніть увагу, припиніть цю атаку на народного депутата, бо я зараз виконую службові повноваження в рамках роботи тимчасової січня комісії Нацресурс. і перевіряємо інформацію, яка підтвердилася. А я хочу сказати, що ми в той день викрили і заарештували 400, 400 осіб. Выкрылый у вас. Ну, на самом деле, видео все видели, того, как там происходило, как-то оно все не сходится с колиной версией. Там, кстати, многое что не сходится с Колиной версией. Коля рассказывал, что он не знает, кто эти люди, которые крутят военного. Вот, ну, а похоже, что это какая-то колина охрана и группа поддержки. Более того, в которую входит, например, вот такой себе персонаж Савченко, депутат Полтавского облсовета. От ОПЗЖ. Вот посмотрите, на него еще и баллотировался в Норде по ОПЗЖ. Ну, просто прекрасный персонаж, хороший друг для Коли. Также он все время, я же у него взял интервью, кто не видел, посмотрите его комментарии в зале Верховной Рады, сразу после событий в Днепре. Там, кстати, интересный момент, в день событий в Днепре была сессия Верховной Рады, но ну, Коля на нее решил не приходить, а поехать, значит, разбираться в Днепр. Как он там все рассказывал и напирал, что там с ним полиция была, что он вызвал полицию, а в то же время полиция Днепра утверждала, что с Колей никак не сотрудничала. В общем, Ларчик просто открывался. Оказывается, таки Коля привез с собой полицейского из Киева. Что это за полицейский по вызову? Вот его фотография, уже его идентифицировали, фамилию, имя, отчество. И зачем его Коля привозил, и как это вообще, где он работает, в полиции или у Коли? Хороший вопрос, но э, тут интересно э, другое. Да, ну на фоне всего, что э, там Коля начесал э, и э, наговорил. Э, так получается, что Коля сразу с собой вез полицейского. Для чего? Отдельный вопрос. Э, ну, в дне имеется в виду. Ну, идемте дальше. А что же еще э, Коля там сказал? По поводу денег Коля высказался. Говорит, верните мне мои деньги. Говорит, это не смешно. Как я, говорит, буду жить без своих денег? Все, что заработано вот этими руками. Посмотрите. Тому я вчера сказал, оставьте мне мои деньги. Мне нема за что быть жить. А это не смешно. Я их зарабатывал 30 лет. Вот этими руками. И ни в кого ничего не взял. И ты пишется. и мой батько, моя родина этим пишет. Телефон, кстати, Коля говорит, не бил. Ну, вы видели, как он его бил, но теперь послушайте, как Коля говорит, нет, не бил телефон. А откуда информация, еще разбитый телефон? А откуда информация? А же Большинство чудовищ. Может, это недостоверная информация? И в финале про то, что Коля готов сложить депутатский мандат. Ну тогда, коли будуть закриті всі бота і спасіни всі дерева в Україні. Причому тут дерева, не спрашивайте мене, послушайте. Ось я вам обіцяю, ось молда, якщо ви закриєте всі ботаферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні не буде жодної ботаферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні припиниться руйнувати наш український ліс і жодний Жодне дерево не пасть без дозволу. Я готов стать полноваженным. Конец истории таков. После этого феерического выступления Коля, значит, суд ему назначил круглосуточный домашний арест. Но напоследок Коля уже успел смотаться в хаят и там поужинать, перед тем, как дома страдать, видимо, от недоедания. Вот видео, как Коля ужинает в хаяте. После этого в 22.30, почти в полночь, да, помните, карета превращается в тыкву. И народный депутат Коля превращается в подозреваемого с браслетом на ноге. Вот Коля надевают браслет и отправляют на круглосуточный э, арест домашний. Такая история. Ну, мне кажется, домашнего ареста тут мало, а этому позавидует любое комедийное кино. Кому интересно, посмотрите мое общение с Колей в зале Верховной Рады. Ссылку оставлю в описании. Она не менее смешная, а может даже более. Там все не резанное. а прямой поток коленной мысли, где он говорит, что он титан и защитник демократии. Ну а кто же еще? Это надо видеть. Друзья, ну, вот такая история. Вот такая вот история про слугу народа Николая Тищенко, про друга президента и прочее, и прочее. А теперь носители электронного браслета. Держим строй!